जय गणपति जय उमासुत शंकर सुमन गणेश जय जय श्री मां निर्मला सदा बसो सदा बसो हृदय गणपति दाता नमो नमे श्री गणपति दाता नमो नमे श्री गणपति दाता नमो नमे श्री निर्मल माता नमो नमे नमो नमे श्री गणपति दाता दाता हो दुख हरता हो सुख दाता हो दुख हरता हो रिद्धि सिद्धि दातार तुम्हें हो रिद्धि सिद्धि दातार तुम्हें हो जीवन का आधार तुम्हें हो प्राण संसार तुम्हीं हो कलयुग में कल्याण करने को कलयुग में कल्याण करने को प्रभु का बस अवतार तुम्हीं हो आदि शक्ति अवतार तुम्हीं हो जगत विदा गणपति दाता नमो नमे श्री गणपति दाता नमो नमे श्री गणपति दाता नमो नमे श्री निर्मल माता नमो नमे नमो नमे श्री गणपति दाता सात चक्र की बनी ये काया सब में तेरा नूर समाया जीवन की पहचान करा कर जीवन की पहचान करा कर मानवता का सार बताया मानवता का सार बताया
का मार्ग दिखाया, कुंडलनी जागृत कर तूने, कुंडलनी जागृत कर तूने, आत्म साक्षात्कार कराया, आत्म साक्षात्कार कराया, जीवन ज्ञाता गणपति दाता, नमो नमः श्री गणपति दाता, नमो नमः श्री गणपति दाता, नमो नमः श्री निर्मल माता, नमो नमः, नमो नमः श्री गणपति दाता। गणपति दाता, नमो नमः श्री गणपति दाता, नमो नमः श्री गणपति दाता, नमो नमः श्री निर्मल माता, नमो नमः, नमो नमः श्री गणपति दाता, गणपति दाता, नमो नमः श्री गणपति दाता। So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mudra. And say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. It's going
నమస్తే గణపతయే త్వమేవ ప్రత్యక్షం తత్వమసి త్వమేవ కేవలం కర్తాసి త్వమేవ కేవలం ధర్తాసి త్వమేవ కేవలం హర్తాసి త్వమేవ సర్వం సంవిదం బ్రహ్మాసి త్వం సాక్షాదాత్మాసి నిత్యం మృతం వచ్మి సత్యం వచ్మి అహత్వం మాం అవవక్తారం అవశ్రోతారం అవదాతారం అవధాతారం అవానుజానమశిష్యం అవపశ్చాత్తాత్ అవపురస్తాత్ అవోత్తరాత్తాత్ అవదక్షిణాత్తాత్ అవచోద్వాతాత్ అవాధరాతాత్ సర్వతో మాం పాహి పాహి సమంతాత్ త్వం మాన్మయ త్వం చిన్మయ త్వం ఆనందమయ త్వం బ్రహ్మయ త్వం సచ్చిదానంద ద్వితీయోసి త్వం ప్రత్యక్షం బ్రహ్మాసి త్వం జ్ఞానమయో విజ్ఞానమయోసి సర్వం జగదిదం త్వత్తో జాయతే సర్వం జగదిదం త్వత్తస్తిష్టతి సర్వం జగదిదం త్వయి లయమేష్యతి సర్వం జగదిదం త్వయి ప్రత్యేతి త్వం భూమిరాపో నలో నిలో నమః త్వం చత్వారి వాక్పదాని త్వం గుణత్రయాతీతః త్వం దేహత్రయాతీతః త్వం కాలత్రయాతీతః త్వం వస్త్రస్థితోసి నిత్యం త్వం శక్తిత్రయాత్మకః త్వాం యోగినో ధ్యాయంతి నిత్యం త్వం బ్రహ్మ త్వం విష్ణు త్వం రుద్ర త్వం ఇంద్ర త్వం అగ్ని త్వం వాయు త్వం సూర్య త్వం చంద్రమా త్వం బ్రహ్మ భూపూర్వ స్వరోం కరణాదీన్ పూర్వముచ్చార్య కరణాదీన్ తదంతరం అనుస్వార పరతరః అర్ధేందూలసితం కారిణ విద్ధం ఏతత్తమనుస్వరూపం రకారో పూర్వరూపం అకారో మధ్యం రూపం అనుస్వార శాంతరూపం బిందురుత్తరూపం నాదసన్నానం సౌహితా సంది సైషా గణేశ విద్యా గణక ఋషి నిద్రే గాయత్రీ ఛందః ఓం నేతాయ నమః ఓం గణపతయే నమః ఏకదంతాయ విద్మహే వక్రతుండాయ ధీమహే తన్నో దంతీ ప్రచోదయాత్ ఏకదంతం చతురహస్తం పాశనం కోశధారణం రథం చ వరదం హస్తైరీరాణం మూషకధ్వజం రక్తం లంబోదరం శూర్పకర్ణకం రక్తవాసుకం రక్తగంధానులిప్తాంగం రక్తపుష్పై సుపూజితం భక్తానుం కంపిలం దేవం జగత్కారణం అచ్యుతం ఆవిర్భూతం సుత్విష్టయాదౌ దేహ పురుషాత్ పరం ఏవం జాయతి యో నిత్యం సంయోగీ యోగినాం వరః నమో వ్రాతపతయే నమో గణపతయే నమో ప్రథమపతయే నమస్తేస్తు లంబోదరాయ ఏకదంతాయ విఘ్ననాశినే శివస్తుతాయ శ్రీ వరద మూర్తయే నమో నమః సాక్షాత్ శ్రీ గణేశ స్వగజి శ్రీ నిర్మలా దేవి నమో నమః.
Таджи. Вас приветствует, оп, поправлю камеру, вас приветствует Карелия. Сегодняшний вебинар проведу опять я, меня зовут Лариса, все так же. Давайте все вместе поднимем кундалини, сделаем бандан. Джейшри Матаджи. Ну, порядок у нас прежний. Мы сейчас посмотрим маленюсенький совсем ролик про цветы севера. Мы все-таки стараемся немножко говорить о хорошем, то, что есть у нас в Карелии. Сегодня мы посмотрим вот про цветы. Конечно, природа на севере не так богата, как на юге. Но все, кто здесь выжили, все, кто зацепились корнями, растут и цветут, они, конечно, многого стоят. Вот знаете, как мне парадоксально вспомнилась такая ситуация. В Карелии, например, не живут колорадские жуки. Они здесь не могут выжить. Им не хватает кислорода, представляете? Колорадские жуки не выживают, потому что не хватает кислорода. А вот людям надо как-то жить, несмотря на недостаток кислорода. Но это отступление. Пуджу Махалакшми сегодня будем смотреть, поработаем с центральным каналом и медитировать будем со Шри Матаджи. Давайте посмотрим маленький ролик.
Джейши Матаджи, давайте все вместе поднимем кундалини и сделаем бандан. Откроем ладони, поднимем внимание в сахасрару, пропоем ом. И еще раз ом. Направим руки к земле, почувствуем связь рук с землей, попросим Мать Земля, пожалуйста, сделай нас гармоничными, забери все негативные вибрации и трансформируй их. Внимание в сахасраре. Откроем ладони, пропоем ом. Левая открыта, правая у земли. Внимание дадим на левый канал. Сахасрару. Исполни мантру Шри Махакали Бхайрава. Откроем ладони, пропоем ом.
Правая открыта, левая в эфир. Внимание дадим на правый канал. Исполни мантру Шри Маха Сарасвати Хануману. Откроем ладони, пропоем ом. Сегодня мы опять почистим тонкое тело через ушки, но попробуем с биджа мантрами. Поднимем кундалини, сделаем бандану. Опустим руки к земле. Мать-Земля, пожалуйста, почисти Муладхара-чакру. Биджа-мантра для Муладхары – Лам. Откроем ладони, пропоем ом. Большие пальчики положим в уши, попросим почистить Свадистан. Биджа мантра для Свадистана вам.
Откроем ладони. Пропоем ом. Средние пальчики положим в уши. Попросим свою внутреннюю энергию. Мать, пожалуйста, почисти наби чакру. Пиджа мантра для наби. Рам. Откроем ладони, пропоем ом. Мизинчики положим в уши, попросим почистить анахата чакру. Биджа мантра для анахаты ям. Откроем ладони, пропоем ом. Указательные пальчики положим в уши, попросим почистить вишуди чакру, биджа мантра для вишуди хам. Откроем ладони, пропоем ом. Безымянные пальчики положим в уши, попросим почистить агию чакру, биджа мантра для агии ом.
Откроем ладони. Пропоем ом. Сахасрара. Руки на уровне затылка. Переводим вперед. Опускаем вниз. Это основание туловища. Подкидываем энергию вверх. Еще раз. Откроем ладони, пропоем ом. Теперь растирание остаточных энергий. Основание ладоней, мудхара. Большие пальчики свадистан. Средний, подушечки под пальчиками, ой, мизинчики, анахата, указательные решетки. Безымянные ноги. Вся ладонь целиком. Сахасрара. Откроем ладони, пропоем ом. Соединим все пальчики вместе и поддерживаем внимание на центральном канале. Пропоем ом. Поднимем кундалини, сделаем бандан.
А сейчас давайте смотреть лекцию. I think you can leave it now. इकडे काही बघूयात त्या आतमध्ये घ्या नाही तर बाहेर बसा म्हणा बघ्या नाही तर आतमध्ये असायचं असेल तर आतमध्ये Мы все сейчас здесь. В этом священном месте под названием Колхапур богиня убила Асура по имени Колхасур, который был очень плохим демоном, который недавно родился снова, но уже мертв. Так что слава Богу, что наступила смерть Колхасура. Это место особо отмечено, потому что из Матери Земли была выпущена энергия Шри Махалакшми, специально от божества Шри Махалакшми. И как вам известно, Шри Махалакшми — это восходящая сила внутри нас, посредством которой мы восходим. Она подобна лестнице, которая ведет вас в сферу Бога. Так что она очень важна. А божество Махараштры — это Шри Витхала, Шри Кришна, потому что это восходящая сила от Шри Вишну к Шри Кришне, затем к Шри Маха Вишну и затем к Сахасраре. Все это возможно, потому что у нас внутри есть канал Шри Махалакшми. Если бы у вас не было сушумны, вы были бы подобны только животным. Даже у животных есть этот канал до определенной степени. Как вы знаете, они могут подняться до войда. Но после войда восхождение как человеческого существа начинается через эту энергию Шри Махалакшми внутри нас. Так что эта энергия очень важна. И ей очень сильно поклоняются в этой стране. Вначале эта энергия начинает работать внутри нас как искательство. Искательство, укрытие и пищи. Как только укрытие устанавливается через шакти Шри Махакали, я имею в виду, когда это есть в сердце животного, устанавливается чувство защиты. Тогда он начинает искать пищу. Точно так же и человеческие существа. Как только он установился в своей защите, он начинает думать
о пропитании себя, заботе о себе. Так что на самом примитивном уровне человеческие существа вначале пытались установить свою безопасность, забираясь в какие-нибудь пещеры или укрытия, где они могли находиться без страха для жизни, потому что если нет жизни, ты не думаешь о еде. К примеру, если происходит экстренная ситуация, у нас были очень сильные наводнения в Патне. И это было такое ужасное наводнение, что людям пришлось уйти на верхний этаж и позаботиться о своей безопасности. Это была первая необходимость. Это такое врожденное чувство в человеческих существах сохранять жизнь. И оно происходит из сил Шри Махакали. И когда они поднялись туда, они рассказывали мне, что у них не было еды в течение 3 дней, но они даже не думали о пище. У них даже не возникало мысли, что они голодны. Они беспокоились только о том, что вода может подняться выше, до уровня, где они находятся, и что все они захлебнутся и умрут. Таким образом, единственной тревогой было, как существовать, как выжить, и вопрос еды не возникал. Но когда люди голодают, они также начинают думать о незащищенности, что они могут умереть, и тогда они начинают думать о еде. То есть первая защищенность приходит, и тогда приходит следующее. Чувство еды. В экстренной ситуации чувство еды, которое приходит, это начало. Но позже мы начинаем направлять наше внимание на еду. Затем наслаждение от еды, затем разборчивость в еде и все прочие вещи, понимаете? Различные вещи начинают возникать внутри нас, и мы теряемся в этой татве Шри Махалакшми. Чем больше мы беспокоимся о еде, чем больше мы беспокоимся о вкусе еды, чем больше мы беспокоимся о времени еды, я имею в виду, человек может прожить без еды 2-3 дня очень легко, без всяких проблем. Но мы думаем, что мы привыкли завтракать в 8 утра. Мы должны позавтракать в 8. К примеру, индийцы привыкли обедать в 10 часов. Они должны пообедать в 10. Все это наше рабство перед временем. Вот как наше искательство, которое выше, заканчивается. Тогда они начинают говорить о еде все время. Это, конечно же, благословение Шри Махалакшми, что мы думаем о еде, но она не говорит нам теряться в этом. Так мы теряемся в этом, и как только мы теряемся в этом, наше искательство не становится выше. Наши вкусовые привычки. Мы любим это, мы любим то, это хорошо, то плохо. Нам бы хотелось иметь это. Если это продолжается, это удерживает нас внизу. Что бы мы ни получили, мы должны стараться съесть это. Что бы мы ни считали хорошим, может не быть хорошим для нас. Оно может быть хорошим какое-то время, но не быть хорошим для нас. Может не быть хорошим с точки зрения вибрации. Поэтому все, что дает нам Бог, что бы там ни было, это хорошо, несет вибрации, и нужно это есть. Затем также приходит чувство самосохранения, что если вы едите неправильный тип пищи, тогда люди начинают думать, что это также разрушит их защищенность, потому что они могут потерять свое здоровье. Тогда они начинают думать об этом, пока это не будет в порядке. Но если вы перебарщиваете в этом, тогда вы выпадаете из круговорота, в том смысле, что если вы летите через... Обратите свое внимание сюда, пожалуйста. Я удивлена, что вы сахаджи-йоги. Как ваше внимание уходит на подобные мелочи? Вот женщина, которая все еще смотрит в ту сторону. Пожалуйста, старайтесь направлять свое внимание на то, что я говорю. Неужели вам важно, если они что-то несут, видеть это? Я имею в виду, это действительно глупо в таком возрасте. Теперь вы сахаджи-йоги. Ваше внимание должно быть сосредоточенным. Итак, сейчас внимание больше уходит
на приобретение лучших приспособлений для еды, или для лучшей еды, или вы можете сказать на здоровую пищу, как вы это называете. И если в этом вы тоже заходите слишком далеко, вы можете коснуться берегов. Но вы не должны идти поперек течения, а иначе как вы будете двигаться по реке? Вот в чем дело. Так что мы начинаем развивать этот тип абсурда также. Это хорошо для здоровья, это нехорошо для здоровья, то хорошо для здоровья. А здоровье для чего? Для чего здоровье? Здоровье для того, чтобы иметь хорошее внимание, которого у вас нет, оно затерялось в пище. И я видела, что некоторые люди просто все еще потеряны в пище, полностью. Хотя они имеют представление о сахаджа-йоге, они все еще очень сильно привязаны к еде. Так что этот тип отношения нужно изменить. Мы должны видеть, куда мы идем, к чему привязываемся и где теряем внимание. Это очень важно, чтобы мы были очень осторожными относительно нашего внимания. Где оно? Итак, теперь наше внимание движется дальше. Я имею в виду тех, кто все еще движется вперед и не выпрыгивает на берег. Все еще плывет по реке вперед. Внимание идет дальше. Тогда они думают. Понимаете, так этот внутренний момент незащищенности работает все время, что эта еда может быть потеряна. Что же нам тогда делать, чтобы иметь пищу лучше? Так они начинают думать о деньгах. И вы знаете, что бартерная система стала денежной системой. Люди начали иметь деньги. А затем, помимо еды, пошла одежда, другие вещи. И люди начали сдвигаться в связи с этим к силе Шри Махакали больше и больше. И к творческой силе все больше и больше. Берега также становятся все тоньше и тоньше, движение становится все тоньше и тоньше. И поскольку человек начал двигаться выше и выше, искусство развивалось на правой стороне. И представление о качестве жизни, качестве защиты изменилось. То есть обе стороны становятся тоньше и тоньше. Рост становится тоньше и тоньше. И человек снова теряется в этих тонких берегах. Слева и справа. И все же вы должны двигаться вперед. Итак, сила Шри Махалакшми поднимает вас выше и выше. И в это время вы думаете, что должны выразить себя. И начинается выражение в искусстве, культуре. Оно начинается также в вашей жизни, в ваших институтах безопасности, вроде политического развития, политических институтов. Вот как люди достигли точки, где они теперь думают, что сделали все возможное. И тем не менее, в тонком смысле, они все еще потеряны. То есть таттва Шри Махалакшми поднялась, скажем, до Христа, до этой точки. И все равно люди не пошли в тонкую сторону этого. Они все еще на берегах, движутся к берегам, а не по центру. Что происходит в сахаджа-йоге? То, что чистое желание, то есть кундалини, хранится в начале жизни. В самом начале жизни. Даже когда вы не были человеком, даже ниже этим углеродом. И все путешествие от углерода и дальше должно быть повторно продавлено через кундалини. Все это путешествие, которое вы совершили на поверхностном уровне этого потока Шри Махалакшми, должно быть проделано снова на глубинном уровне, чтобы пройти через все эти тонкие центры, которые находятся внутри потока, не снаружи. Потому что если вы снаружи, вы всегда уходите к берегам, откуда не видите никаких берегов. Нет внимания, которое можно направить к берегам, но вы движетесь вперед, как реактивный самолет. И эта кундалини, это та, кто является истинным желанием. Но ваше внимание должно быть на цели.
Даже если вы говорите, что кундалини – это движущая сила, все равно, где ваше внимание? Ваше внимание все еще на берегах, и вы снова поднимаетесь на поверхность, вы всплываете и просто плывете сверху, а затем просто снова прыгаете на тот же берег. Затем я снова должна опускать вас вниз, под воду. Идите внутрь, внутрь. Снова возвращаетесь назад к кундалини, снова начинаете свое путешествие. Но если с самого начала вы твердо движетесь к цели, к духу, тогда у меня нет проблем. Но с людьми так не бывает. Их так манит привлекательность берегов, что они всегда всплывают, плывут к берегам, и иногда снова там оседают или опять возвращаются назад. Таким образом, путешествие происходит вверх-вниз, вверх-вниз. Хотя движение кундалини может быть таким, что вы взмываете наверх, как реактивный самолет, и оседаете там. В день, когда это начнется, я стану самым счастливым человеком, потому что порой это слишком для меня, совершать такое путешествие по 4 раза вверх и вниз с каждым. Из-за их так называемых внешних привязанностей. Внутреннее движение с непривязанным умом, если они принимают ситуацию и решают внутри себя, что я буду делать вот так, я решил вот так-то, они могут это сделать, но этого нет. В основном отношение должно быть таким, что мать подобна зеркалу, и мы имеем перед собой зеркало, чтобы знать, как мы развиваемся. Так что если я вижу себя в зеркале таким, лучше избавиться от этого и идти вперед. Но наоборот, если мать что-то кому-то говорит, что это вот так, они чувствуют себя оскорбленными и снова всплывают. Зеркало должно говорить что-то. Предположим, у вас есть какое-то пятнышко на лице. Зеркало не станет льстить вам, оно скажет, что это есть. Так что вы не бьете зеркало и совсем не сердитесь на него, не так ли? Вы смотрите, чтобы очистить себя, потому что вы не хотите никаких пятен. Но все происходит наоборот. Я видела, что происходит с людьми. Если ты говоришь им что-то, или просто говоришь им, что это неправильно, они начнут оправдываться, спорить и все такое. И если это не сработает, тогда они просто рассердятся на сахаджа-йогу и оставят ее. Как будто они обязывают сахаджа-йогу. Как будто они обязывают мать. По сути, вы обязаны сами себе. Никто вам ничем не обязан. Если вы примете такую позицию, только тогда вы осознаете, что вы должны двигаться вперед, не глядя влево или вправо. Итак, у нас было много опыта, довольно смешного. Если вы оглянетесь назад, то увидите, что иногда вы были Ромео и Джульеттами, иногда вы были помешанными на деньгах людьми, иногда вы были людьми склочного, дрочливого, спорящего типа. Это были всевозможные типы. Но те, кто забывают все это и мчатся к цели, это лучшие и самые разумные. Они наиболее самолюбивые люди, потому что они знают, что такое самолюбие. Все остальные глупы, потому что они теряют свое время. Я видела, есть люди, которые также пытались использовать сахаджа-йогу для заработка денег или пытались сделать что-то для сахаджа-йоги, чтобы получить от этого какие-то деньги и всякое такое. Лучше займитесь собой, это самый лучший вариант. И наслаждайтесь этим так, чтобы это делало счастливым вас и других в сахадж-течении. Но выпадение из сахадж-течения и совершение чего-то – это опять-таки уход из внутреннего канала Брахманади. Наружу, снова всплывание, уход к берегам и снова вниз. Потому что каждый раз, когда вы уходите вниз таким образом, вам нужно снова возвращать свою кундалини назад. Это очень сложное дело. И сила кундалини тратится. Поэтому нужно понять, что если вы должны совершить это путешествие, вы должны быть решительным человеком. Вы должны быть дисциплинированным человеком. Сами. Никто не должен говорить вам, дисциплинируй себя. Делай это, делай то. Вы должны делать это. Что делают другие? Вот на чем внимание в первую очередь. Я имею в виду, если кто-то что-то сюда несет, внимание каждого должно туда направиться. На что там смотреть? Но это ничто, это очень-очень ненужная вещь. Но даже серьезные вещи не должны привлекать ваше внимание. Ваше внимание должно быть на решении всех решений.
Благословений и всех благословений. Освобождений и всех освобождений. Вы не должны волноваться ни о чем другом. Просто беспокойтесь о той связи, которая устанавливается. И ни о чем больше, обо всем позаботиться. Вот так все просто. Если эта связь рвется, самое простое — это восстановить эту связь. Какой смысл полировать это, делать то? Вы собираетесь так вернуть связь? Это простая, практичная вещь, которую мы забыли. И как только мы начинаем забывать эту практическую сторону, мы начинаем тормозить в своем прогрессе. И обнаруживаем, что где бы мы ни были, мы там. Как здесь, в Колхапуре, я бы сказала, когда я приезжаю, сегодня вечером вы увидите большую толпу, огромную толпу, как всегда. Многие ли из них действительно пускаются в это путешествие? Очень мало. Неважно, вас не должно это заботить, потому что они еще не мудры. Но те, кто становятся мудрыми, кто пускаются в путешествие, также похожи на Джека в коробочке. Они выскакивают. Внезапно я обнаруживаю, что кто-то на поверхности. Мы плывем на субмарине, и они просто выскакивают. Вот как это случилось со всем нашим путешествием. И в этом месте, когда мы здесь, мы приехали сюда ни на самолете, ни на машине, ни по дороге. А через самую внутреннюю суть нашего сердца мы добрались. Через Брахманади мы добрались в Колхапур, вместо Шри Махалакшми, через самую глубинную часть. Вот как мы оказались здесь. Так что мы смотрим на это место в очень грубой манере. Это наши старые привычки. Но новая привычка должна быть мудрой, вибрационной. Где мы? Что это? Как только вы разовьете это, я определенно смогу полностью трансформировать этот Колхапур в другое место. Вы подобны моим каналам. Когда вы ездите со мной, я использую вас как свои каналы. Но что я обнаруживаю? Что каналы порой кривые, порой сломанные, иногда в них есть дыры, и энергия растрачивается. Так что это обязанность всех сахаджи-йогов, и особенно тех, кто ездит со мной, быть каналом. Но если вы принимаете позицию, что вы здесь как гости, что за вами нужно ухаживать, что размещение должно быть хорошим, то должно быть хорошим, тогда ваша поездка не имеет смысла. Вы ездите, как святые, которые ходили со Шри Буддой, даже гораздо больше, потому что они не делали ничего, а вы каналы. А поскольку вы каналы, вы должны держать свои каналы открытыми, эффективными, и вы должны сделать это. Сегодня особый день для всех нас под названием Махабиджа. День Махабиджа. Это значит, что у всех матр есть биджа. А Махабиджа — это есть сам Омкар. Омкар. И сначала этот Омкар был похож на яйцо, Брахман. Они называют его Брахман. Весь Шри Брахма становится Андой. Конечно же, когда они говорят «брахманд», даже знатоки санскрита не знают, что они говорят о яйце «брахманд». «Анда Шри Брахма» — это первая биджа. И как этот Шри Брахма, эти вибрации, как они были созданы? Во-первых, когда Шри Деви отделилась от Шри Шивы, перед этим она вращалась вокруг него, как вам известно. И тогда Шри Шива сказал ей, Шри Садашива сказал ей, «Теперь ты должна творить». И произошло отделение. То есть он вышел из этой продакшены, или вы можете назвать это эллиптической формой. И когда он вышел из нее, это создало некий звук. Звук, который был внутри этого Шри Брахмы. Таким образом, тот Шри Брахма был оставлен в этой области. Как я вам сказала,
Вначале Шри Деви вращалась вокруг Шри Садашивы и создавала гирлянду. Эта гирлянда скрывала Шри Шиву внутри себя, как ядро внутри. Но когда Шри Садашива вышел из нее, это создало звук. И этот звук заполнил всю эту Андакрути, то есть форму яйца. Это и есть Махабиджа. Это Омкар, который родился снова как Шри Ганеша, и позже как Шри Иисус Христос. Вот почему совпадение места Шри Махалакшми и Дня Махабиджи — это очень знаменательный момент, потому что Шри Махалакшми была матерью Шри Иисуса, Шри Марии, и ее сын был инкарнацией Махабиджи. Поэтому приехать сюда в такую дату и провести пуджу Шри Махалакшми — это очень большая привилегия, великая привилегия для всех вас. И с этой привилегией вы должны смиренно провести эту пуджу и постараться попасть в эту Махабиджу, стать одной частью этой Махабиджи, которая есть Брахманд, весь Брахманд, Анда Шри Брахма. Анда значит яйцо, которое создано. Будьте его неотъемлемой частью. И не создавайте никакой неловкости или ложных представлений, но будьте слитыми с целым Шри Брахмой. Нужно направить внимание на свою Брахма-шакти, которая проявляется как вибрации. Сегодня вибрации такие сильные, что мне казалось, я не смогу говорить об этом, но каким-то образом у меня получилось. Я надеюсь, все вы смогли понять самое тонкое того тонкого, о котором я говорила вам сегодня. Так что, когда вы ездите со мной, вы не должны думать, что вы приехали сюда, чтобы увидеть всю землю и все такое, или чтобы наслаждаться жизнью. Вы приехали сюда, чтобы стать каналом в работе вашей матери. Если вы поймете это, тогда вы сможете осознать, что Бог дал вам весьма определенное место. Так что я бы хотела попросить вас, будьте достойными, достойными этого, и примите свои места, заветные места, куда поместил вас Бог, да благословит вас Бог. Джишри Матаджи, откроем ладони. Пропоем ом. Положим правую руку на сердце, пошлем мир и любовь всем людям на планете Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Джишри Матаджи. И сегодня, в прошлый раз мы не делали, сегодня мы опять сделаем семидневные банданы любви всему человечеству. Если кто-то первый раз, то я напомню, что сегодня мы делаем 7 раз, завтра 6, послезавтра 5, потом 4, 3, и поубывающий до следующий четверг сделаем 1 раз. Если в какой-то день вы забыли, пропустили, то на следующий день нужно начинать снова с 7. Итак, в центре левой ладони проецируем пальцы правой ладони в пучок, проецируем наше желание. Человечество, планета Земля, любовь. И делаем банан.
Вишнева тоже. Второй раз. Человечество, планета Земля, любовь. Джейшвина тоже. Третий раз. Человечество, планета Земля, любовь. Четвертый раз. Человечество, планета Земля, любовь. Пятый раз. Человечество, планета Земля, любовь. Шестой раз. Человечество, планета Земля, любовь. И седьмой раз. Человечество, планета Земля, любовь. Сведем ладони вместе, пропоем ом. Джейшри Матаджи, на этом мы с вами на сегодня прощаемся. До следующей пятницы. И сейчас медитация. Атма-тат. Бурва. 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 Антарикша. Сваха. Сваха. Свадха. Агни-тат. Джалататва. Мана. Мана. Jana, Jana, Jana,
Самухик. Самухик тат. Tapasa, tapasa, teja tattva, prakasha tattva, satya, satya, virat, virat. Muladhara Chakra. Свадистан Чак.
Наби чакра. Анахата чакра. Вишудхи чакра.
Агния чакра. Сахасрара чакра.